Повесть «Тени забытых предков» украинского писателя Михаила Катибинского уже давно завоевала себе место среди бестселлеров мировой литературы. А фильм, снятый по мотивам произведения легендарным Сергеем Параджановым, стал визитной карточкой нашей страны. Теперь же Украинский академический музыкально-драматический театр имени Василя Василька решил напомнить современным одесситам о прекрасной истории двух влюбленных. А я ковали мого тата, люди казали, грех на дітях лишився, а діти мають той гріх спокутати. Горный край – удивительный, непостижимый мир, где происходят действия сценического произведения, а в центре сюжета – трагическая судьба Ивана и Марички, в которой объединились любовь и вражда. По словам авторов постановки, история ее любопытна, а идея спектакля родилась абсолютно неожиданно. Еще в 1969 году одноименную инсценировку по мотивам повести Кацубинского написал режиссер театра Василий Василько. Долгое время работа хранилась в архиве театра вместе с другими пьесами, а сейчас Його вирішили довірити молодому режисеру із Києва Івану Увирському. До нас в театр прийшов молодий чоловік і сказав: Я хочу у вас поставити виставу. Ми з Валентиною Михайлівною так перезирнулися і посміхнулися і сказали, а звідки ви? Ну, я студент, навчаюся в Києві. Сначала, к идее юного режиссера, в театре отнеслись скептически, однако, увидев его первую постановку, сразу же взялись за работу. На первой репетиции, когда пришел, пришел, скажу честно, вот думаю, ну вот еще какая-то постановка, сейчас будем что-то придумывать, додумывать. Вот. И когда я увидел первую репетицию, то, что я увидел, меня очень сильно поразило. Тут же меня вдохновило и я рад, что я услышал Ивана. По словам самого режиссера, он давно вынашивал идею поставить тени забытых предков, считая повесть Коцюбинского одним из самых загадочных и мистических произведений в украинской литературе. Это эксклюзивная пьеса, пьеса достаточно необычная по своей фактуре, по, по и это нам осталось, было Художник Анастасия Пташник рассказывает, что у творческой группы было много вариантов сценария и того, как должен выглядеть спектакль. Но цель была создать не аутентичную историю о гуцулах, а трогательную повесть о трагической любви. Эскизы эскизом, нові рішення. Нові дискусії вони призвели до ось такого остаточного закінченого варіанту, який на за зараз я вважаю, що він досить, досить вдалий і. гарна постановка пьеса василия василька отличается от повести кцюбинского одесский режиссер а также трупа театра носящая его имя пытается расшифровать код помещенный в название те забытых предков спектакль будет идти в экспериментальном формате творческой мастерской зритель на сцене